сегодня будет без пива! Всем привет! С вами пивное шоу Бирчек. Пожалуй, самое засекреченное шоу, я бы сказал, на нашем ютубе. И сегодня у нас опять русский, так сказать, алкоголь, не пиво, да, сегодня? Да. У нас сегодня медоварня «Степь и ветер». Ну, кто знает, тот знает. Они уже достаточно широко распространены по всей России, да и в крафтовых барах. Нет-нет, да и встречаются у нас эти товарищи. Плюс они дружат с великими обзорщиками всея Руси из Санкт-Петербурга. Вот, это у нас медоварня «Степь и ветер», город Оренбург. Помню, что вот медовара зовут Даня. Я вот подписан, помню, там Даня. Сейчас как раз, не знаю, в тему, не в тему, они сейчас гастролируют. Он сейчас ездит, представляет свои новые сорта по Питеру, там, в Москву они, кстати, по-моему, вместе с ТГПшниками катаются. Вот. Ну, как бы под шумок мы решили тоже найти, что-то взять от этих ребят. Ну чё, конечно, это не Буше. Сейчас у них, короче, какой-то прорывной сорт Буше. Это такая у них бутылка пафосная, длинная. Сургуч запечатанный. Там что-то пронумерованная каждая бутылка, уже все по заказам. Лимит. Да, это, ну... Это не про нас. Я вот предлагаю вот с этого сорта начать. Амброзия. Мид Амброзия. Ну, название так понимаю. Что заявлено? Мед, корица, гвоздика. По-моему, это по стилистике относится к метеглин. Короче, метеглин. Это такая тема, что такие сорта, в них это мед, ну, соответственно, да, и как это, специи, короче. Понял? Вот они и есть, типа корица и гвоздика. Когда в мед какие-то просто специи добавляют, ну, пряности там, что такое, это называется метеглин. Ну, а почему хочу с него начать? Потому что, мне кажется, он такой вот, здесь как раз именно вкус меда наиболее раскрыт, чем вот в этих сортах с добавлением всяких фруктиков и ягод. Да, они даже прям гвоздика вообще просто. Ну, давай, за что? За Step and Wind. Yes, of course. Бля. Корица. Мне прям коричка чувствуется. Вот прям как будто тебе кинули, вот знаешь, эту трубочку. Вот так корица, честно. Вот так, когда, блядь, ну просто пиздец. И вот тема-то метеглин, они же эти напоминают как раз глинтвейны. То есть за счет этих специй и сладости медовой. Чё заявлено, то и получено. И в принципе здесь вот эта медовая основа чувствуется, да? Я поэтому и хотел, чтобы сначала попробовать как бы вот базу. Не всегда именно корица. Так, с медом. Да, то есть, ну, медок прям приятный. Он, ну, нравится. То есть это без Моя нравится. без перебора. Помнишь, мы этот пробовали гречишный? Вот гречишный прям вот, ну, я говорил, не может. То есть, Мед такой. ну, любитель. Да, вот здесь прям такой прикольный, как бы, как сказать, мед для всех. С обычными пчелами не этими. Эй, бородатая такая пчела с горы. Да, короче, с правильными пчелами. Вот. Правильный мед от правильных пчел, блядь. От Ну, это правильного. замет и двор. Мы с пятачком вас найдем. Ну, что сказать, все, это круто, это реально вкусный мед, без приторности, ну, как такие, у нас же есть всякие медовары такие недоделанные, которые сахар набухают, и такая брашка получается противная. Ну, и мы с тобой говорили, да, типа, здесь главное вот научиться делать базу, крутую базу. А И потом... добавляй. Да, потом вот отсюда взял, вот оттуда взял. Там на складе, там гниет, надо там. Хороший мид. По мне коричка здесь чувствуется, ну гвоздик тоже дополняет, прям шикарно.
Ну тут опять же вот, как, блядь, это двойной нос. Ну, у тебя все время двойной нос. У тебя может как-то... Так вот, гвоздика, а вот когда прям... Ну, когда туда прям, Да, знаешь, прям корица. Мне не корица, а прям мед, что ли, такой, цветочки как будто даже. Ну, такой вот легкий цветочный мед. Точнее, легкий аромат цветочного меда, мне кажется. А вот здесь так, ну, на поверхности, так сказать, вот эти специи. Мне кайф. Прям легкий, знаешь, так сидеть, попивать его. И... А сколько, что там, алкашки-то? По-моему, везде 6 будет. У нас алкашки. Да, давай. Точнее. 6, да? Так, что, по оценке надо? Да, блин, 4. Мне не жалко. Ну, чуть прям круто. Будем ждать супер вау эффектов вот от этих сортов. Потому что там фрукты и пюрешки. То, что мы любим в крафте. Так что поехали дальше. Пятачок берет ружье и стреляет в упор. Бля, я обрежу, когда ты говоришь, пятачок берет. А следующим сортом у нас будет мид. Какой он там? С ягодой, да? Мед и вишня. Не знаю, это какой-то особенный мид, потому что вот здесь единственная пробка, знаешь. Да, что-то как-то они везде обделили, везде обычные черные пробки. Причем, ну... А здесь с эмблемой прям. Все, то есть, практически. Ну, в одно и то же время купленные. Второй, третий месяц этого года. Ну, не знаю, может, что, просто пробки кончились, может. Не супер производственные. Может, они любят очень. А может, они пометили, типа, призовая бутылка. Да. Или это отравленное. Вишневая? Мед и вишня. Тоже 6, да? Да, скорее всего, 6. То есть, вот это есть база. Да, 6. Тут пчела в крови, смотри. Кто убил Жужу? Видимо, прям добрался. Преступление века. Вот, такой легкий аромат вишенки. То есть, понятно, что, да, без баловства всякими, как сказать, ароматизаторами. Она тут легенькая. Вишенка в аромате, ну, чувствуется прям вот ягодка. Давайте что по вкусу посмотрим. Ну, по цвету, да, вот прям рубиновый. Ну, как вишневый. Вишневый сок. Все. Такая кислинка есть, да. Небольшая. А я вот сегодня сок как раз пил, он прям сахарный. Там сахар отдает, а здесь Ну, он там выброженный. Там туда бухивают. Да. Прям реально просто хороший вишневый сок. Но по вкусу алка здесь не чувствуется. В конце реально такая кислинка, вот такая даже, ну, довольно Да не, прикольно. чувствительная, так сказать. Вот опять, ну по вкусу, ну а что? Вот здесь по вкусу сложно что-то говорить. Тебе написано мед и вишня, и ты это получаешь. Все уже сказали. Без пересахаристости. Все в тему. Кислинка. Кайф. Ну вот и медок. Ну вот мне как будто есть такое ощущение, что вот прям вот медок очень аккуратный такой есть. То есть его супер как бы вишня, вот это пюре, я не знаю, что-нибудь. Сок? Сок вишневый. Любимый. Но это ему тоже высоко-то не поставишь. Это такое, знаешь, что вот как столовое что-то там во время чего-то, во время еды там налил себе. Как реально как сок. Да, алкогольный сок. Если вот винишко не хотите пить, ну как бы это все. Да. Пожалуйста, еще и ребятам и девчонкам. Ну здесь можно авансом поставить 4, но тут каких-то прям супер открытий не происходит. Просто, ну, нормально сделано. Давайте двигаться дальше к 3-му сорту. А вот интересно, какой он сок прям, вот, знаешь,
Ну, а ты видел? Пакс, пятерочка, блядь. Вот эти там двухлитровые. Да, срочно, дешевый есть сам дешманский. Вот. Нам надо, блядь. Моя Туда, семья на. там. Блядь, хуй не туда. Или чё Красная цена, вот это вот. еще? Ну да. Поехали. Давайте. Третий сорт, я надеюсь, хоть как-то будет у нас выделяться из этих вот наборов. Это у нас, ну, вот этих ягодных, так сказать. Грейпфрут мид. Опять 6% алкоголя. Ну он выделяется уже как бы этикет. Да. То есть здесь уже что-то, дизайн другой, но алкоголь тот же самый. То есть вот, да, то, о чем мы говорили. Есть какая-то база, и от нее играют все сорта. Наверное, сок. По цвету прям вот сачок. Грейпфрутовый, опять же, из пакетиков. Вода, мед, сок и мякоть грейпфрута. Во. Дрожжи. Сахар не указан. А возможно даже прям сухонько будет. И... Ну правильно, это красной цены грейпфрутового сока-то я не видел ни разу. Ты вообще как грейпфрут-то? Ну, если есть, знаешь, там половинку я съедаю, но вот прям целый, чтоб за раз. Мне как-то всегда вот каким-то шампунем, что ли, блядь, не знаю, не могу. Не, мне по приколу, типа цитрусовый, вкусненько. Но он горький реально. Там еще какой попадется. Пахнет таким реально вот не сладким грейпфрутовым соком. Но тоже, знаешь, вот как будто вот этот сок-то я пил, ну, ты пил грейпфрутовый сок? Ну, Не любишь? цитрусовый я брал. Все эти Все вот, лимоны и тоже вот, ну, в ту тему похоже. Да, вот. В ту степь, но еще какой-то привкус есть в конце. Может, это типа... тут нет цвета. Может, мякоть грейпфрут. Слушайте, ну он тоже, блин, он сладковатый, без переборов. Ну вот, опять же, не сильно сладкий грейпфрутовый сок. Короче, это все, по ходу дела, одна серия, знаешь, такая. Мы тут какого-то нового эффекта не найдем. Ну, ты имеешь в виду именно вот что, мед один и тот. Да. Ну и вот эти все добавки. Мы просто могли, знаешь, взять соки. И сразу. Да, и сравнивать, ну, по вкусу. Потому что вот у меня реально это... И в конце горчинка вот такая же, мне кажется, как вот от сока. Обычного грейпфрутового сока. Вообще, они... Ты у них много чего пил там? Слушай, ну я от них вот эту нашумевшую шарлотку пил, которая Степи Ветер просили эти сварить ТБПшники. Типа со вкусом яблочного пирога. Ну прям... Ну а что там, корица, яблоко небольшое. Ну она густая. Там же была история такая, что он возвраты получил этих кек, потому что бармены такие сказали: нет, пацаны, мы не будем это проливать, у нас все засорилось, а там у него прям рекомендация была катать кеги. Ну, чтобы, как сказать, все не оседало вот этими слоями. Вот. Я имею в виду... То есть он может по-разному делать. Вот. Я и спрашиваю, он указывает, какой именно мед-то. Тут просто мед в составе, понимаешь? Не цветочный мед. Не такой, не гречишный там. Еще. А вот, кстати, да. И я имею в виду, может, у него есть какая-нибудь там другая линия с другим медом, и она просто там как-нибудь... Ну вот говорю, наверное, это какой-то общепринятый мед. Правильно. Какие бывают там цветочный, да? Липовый. Разные пчелы такие. Так. Да, мы Ты меня заморочил. Не вижу, что... О, а тут прям... Тут жирная попка, а тут стройная попка. Ой, извините. Мы о пчелах. Не жирная, а это... Бодипозитивная попка. Что тут сказать? Ну, давайте двигаться к следующему сорту. Там... Ну, это тоже 4 у тебя. Ну, слушай, вот сейчас уже, знаешь, как-то ожидание такое не оправдывается, и уже так хочется, 3,75, типа. Ну, а что, типа, я пью третью бутылку от вас, и она, как бы, то же самое.
Да, что, будем отбивку делать? А мы двигаемся к следующему сорту. Как бы глупо это не выглядело, да? Ну, потом, блядь, смешаем чернику с вишней, блядь. Пиш-пиш, мы вернулись. Мы никуда не уходили, но мы Пиздец. вернулись. Заключительным сортом у нас будет мед и черная смородина. Вот слушай, тут вообще пчелу разнесло. Здесь она вообще за собой не Это следила. пчела Сергей. Чё сразу, Сергей? Ну, а ты же любишь пчелу. Ну, черную. Вот если ты был пчелой, ты был моя, блядь. Так у них тип, я даже не понял, у них именно попка в виде, по ходу дела, ягоды нарисована. Или нет? Похоже чуть на вишню. Ну, есть немного. Ну вот, по ходу дела, мы раскрыли секреты дизайнера у Степи Ветер. То есть он попки пчел рисует в виде этого, ну, добавки в мед. Здесь вот черная смородина, там вишня. Ну здесь, видишь, грейпфрут. А тут тоже грейпфрут? Тут же просто рисунок. Вот Ну да. это. Здесь просто он такой, ну грейпфрут очень большой. Я не буду рисовать. Да, чё за пчела будет вообще? Меня Чё? осудят, меня осудят. Пчела птеродактиль. А арбуз добавим. Пиздец. Вот. Прям смородиновый морс насыщенный, да, я бы сказал. Да даже... Блять, сейчас больше составить смородиный морс. А, который тоже продается, да? Черная смородина. Ну это, ну прям запах мне нравится. Круто. Черная смородина. Прям вот вареница, вспоминаешь. Что тут? Тут у нас помимо воды, меда и дрожжей, сок черной смородины, сахар. Здесь сахар к нам возвращается. Но, блин, я вот считаю, это опять будет круто вкусно. Ну, сок черной смородины. Ох. Ну тут я бы сказал даже варенье, да? И вот реально, если тебе зафигачить прям не одну-две ложки на стакан, а вот прям от души налить и размешать, вот получится вот такой вкус. И здесь, мне кажется, оно самое сладкое. Ну хотя вот это тоже здесь, потому что ты чувствуешь мед, такой, ну у тебя, как сказать, мозг такой выдает. Я помню, я ел мед, он сладкий. Вот здесь, похоже, что-то есть тоже сладкое. И вот это вот из всех вот этих трех оно тут кажется самым сладким. Я поэтому про варенье вспоминаю. Ну да, тут... Блин, я не знаю, как сказать. Вроде и натурально, а вроде... В общем, кто увидит эту Даню в пятерочке, который закупает соками, блядь. Да, сфоткайте, скиньте куда-нибудь. Вот эти 3 бутылки мы просто, ну, алкогольных соков попили. Это вкусно. Это вкусно, ну, у тех, кто любит такое сладенькое. Брать можно. Да, брать можно. У вас опьянение, если вы любите прям, ну, пить, не останавливаясь. Берите тогда водки, не останавливайтесь. Мне кажется, мы немножко не это. Надо было подборщик немножко другую. Надо было одну фруктовую взять. Надо было взять охмеленное вот это вот от них. Согласен. Может быть, да, может Просто- быть, будет перетест, там, если мы доберемся до каких-нибудь новых сортов. Вот это выделяется у нас сегодня, потому что это такой прям образцовый медок. Прикольный. Метеглин. Ну, в общем, в целом неплохо. Ну, Да. чё, этому чё? Да то, ну вот это 3,75. Ну это хорошо все сделано, но это соки. Ну не знаю, может смородину я там залышу, потому что она мне нравится. Вот этот прям хочется уже реально на фоне вот этих 4,25 там поставить, потому что, ну, блин, мид. То, что я и хотел как бы вот, ну, найти сегодня, вот я нашел в нем. Вот. Ну а что, с вами был, как сказать, пивной обзор от Берчека. Пробуйте новое, пейте в меру. Всем пока-пока. Да, может быть, мы еще там заморочимся, поработаем над подборочкой. Ну, вот эту бутылку уже сомневаюсь, что мы достанем. Они там все на заказ Ну, ушли. Знаешь, какая самая популярная бутылка? С каким номером? Ну, какое любимое число у этого? У длинного из КПП. Пишите в комментариях свои варианты.